Здравствуйте, Борис Петрович, с праздником вас. Обязательно. И вам здоровья побольше. Как подниматься, я еще не решил. Тут пост через 5 километров. Самый уродский. Не ездил всегда с тобой. Не выскочил. Блин.
Серег, стопахну, бля! Нет, 4-литровый. На дизель мало похож. Сейчас вот работает. Тормоз только держишь. Главное газ не давать, иначе все отключится сразу. Нет? Потом мне тоже отслюнять. Тебе, да? Пошел 100% можно вот? 10%, давай 50 на 50. 10% и первое, второе, третье компот. Да, хорошо, я согласна. А вот расскажите,